Готов? Поехали! Названием колодцы. Это то, что водители троллейбусов практически ежедневно соприкасаются в повседневной деятельности. Конец первого этапа. Одной из самых любимых участниками. Как правило, штрафных баллов они у нас не приобретают, но одно из самых зрелищных. Наш водитель-наставник. Я готова. Здравствуйте, уважаемые пассажиры. Вас приветствует экипаж 9 маршрута троллейбусного парка номер 2 в лице водителя Поварницына Екатерины Александровны и кондуктора Гаврилова Татьяны Михайловны. Желаем вам приятной поездки. Осторожно, двери закрывают. Следующая остановка — завод Ижсталь. Наличие изоляции на лирах, состояние веревок, исправность токоприемников, габаритные фонари. Ставлю токоприемники сначала правую. Осторожно, двери закрывают. Следующая остановка — парк имени Горького.